Коля, Ми. Это вот, он не знает, третья кнопка следующая. Достаточно. Похуй нахуй! Готово. У меня все готово. Как слышно его? Никак. Кого громче, кого тише? Его вообще не слышно. Настраивайте пользу звука. Не кричать. Ну все, дружески. Я знаю. Так это и есть трус. Живой? Нифига не слышно. Ты что, дурак, что ли? По-моему, оттуда вот идет звук. Должно быть, или не то. Я вас Другой обоих нажми. слышу вообще прекрасно. Другой. Костян, ты слышишь обоих? Я слышу, да, обоих. Все слышно? Давайте мы поиграем за них. Играйте. Играйте оба. Да, все слышно. Попробуйте одно Все время. слышно, да? Точно? Да, заебись, давай. Нормально. Хорошо, Либо. я прошу маленькую паузу, буквально 5 секунд. А у нас просто образ один. А, ты уже готов. 3, 4, 5. Не пизди! Готов! Это палево. Это палево. Пальва голимая, пальва, пальва голимая, пальва. Выговорил. Так точно. Я эту скороговорку помню еще давно. Надо скорее показать. Лежать, суки. Сейчас упадет. Два баса будете? Два баса. Кажется, вот так вот. Два баса. Ты мне дашь бас? Стоишь, блядь. Два. Один бас есть. Еще нужно один. У вас есть бас? Когда я спел Башаров. Это же эйфория, да, музыкальная? Я тебя жду песню завтра. Не знаю, что По-любому. Еще Мотивировался. один бас. Макс, По-любому. я от вас жду песню. Мне, кстати, без этой песни как. Все. играем. Макс, ты соляку записывал, да? Да. А где бас-то, блядь? А, вот. Опа, все. Нормально.
Че не угораешь? Давай, угорай. Стоишь, что ли, жуешь? Давай! Дед! Во! Вот так пидораса! Сними! Пидораса! Погоди! Погоди! Братуха! Нахуй! Давай! Алло! Не нахуй, ебать! Чё за пиздец нахуй, блядь? Это чё за нахуй? Что хочешь? Нахуй. Даже получится. Дмитрий Зинько, блядь. Откладываем машины, кунилин, адский кунилингер, блядь. Не похож. Давай! Не верю. Давай! Не верю. Не верю. блядь. Иди ко мне. Я сейчас шумлю. Кость, ЖР свое перегради. Какой, что ли? Загораживайте. Да. А что там? А что там? Давай. Как я сказал, слышь, понял, что сказал? Что? Чё? Давай сейчас. Не тот звук. Сообразим на двоих. Ебанулся, что ли? Я уже пьяным говном. Я, Оля, дай. Сначала мы сыграем, потом Сам базар сейчас. Да. не, давай мы, а потом вы. Не, давай сначала мы. Одновременно. Давай мы. Давай батл Если можно, устроим, потом батл. песню ставить, потом в конце. Будет вместе? Да ты заебал. Нас такая костёвая песня. Нормально. Нахуй, блядь, с пятой стороны играй, ебать. Бумажку достань. Костя! Что? Зови! Зови! Молодец, меня слышно! Так всем слышно! Это все хуйня. Давай! Давай! Сходу, блядь, давай! Отходи! Есть еще.
Давай! О! Включите микрофон. Кто вокальный микрофон? Давай, Рот! Дали мяч, так мяч. Знаешь ли. В нашей сути пацаны блогеря. На то мы стоим! Кому стучит, не пойду в лагеря. Кому ты нафиг? Раз, работает. Работаем, блядь! Сейчас заканчиваем. Я уже понял. Да, следующий выступаем. Ебать! Я понял вас. Я Смотрю, сейчас буду видно. все нахуй ей? Так, Макс, вот так. Иди сюда, контрол. Иди сюда. Давай с ним танцевать. Рок! Идите, рок! Это рок! Блять, Морозные темы я пил для вас и пел. Пел о питье. Что время песен? Самое время. Песня будет состоять из 2-3 слов максимум. 4 надо! Надо одно вообще-то. Несешь, давай! Несешь! Дайте мне бухло. Сегодня к нам не приехал один товарищ очень хороший, которого песня меня очень зацепила. Песня называлась «Дайте мне попить». Сейчас их строго представлю. Дайте ему попить! Дайте попить! Дайте ему попить! Дайте мне попить. Дай, пожалуйста, попить. Дай, пожалуйста, попить. Самое интересное, никто не дает. Дмитрий Сенько, шум-тум, хуй там навез. Просто ему.
начал превращаться потихонечку в полный ад и в полный кровопийцу. Ладно, пусть не то, что меня пролили бухлом, но пролили еще и мою малышку, но это плохо, я сейчас ее отмою. У меня положи салфетки с собой есть. Для моей девочки. Ну, знаете, можно я прокину момент, то, что здесь женщина присутствует? Не Это можно! Можно я всякие свои извращенные темы отпущу? Просто женщина потирает свою пизду, когда она течет кровищей, галимой просто. Да, это истекает кровью, женщина потирает свою пизду, влажной салфеткой, да? А я потираю свою девочку. У моей девочки тоже менструации бывают. Менструации в плане, ну, извращения струн. Извращение струн, это я сказал, блядь. Извращение струн. Обтекание струн бухлом. Этого быть не должно, поэтому для моей девочки всегда присутствуют те же самые прокладки Олы. Кстати, я очень люблю прокладки покупать для своей гитары. Если у кого-то есть друзья, кто пользуется акустическими гитарами, советую. Струны можно очень хорошо протирать этим самым. Сегодня у меня с собой только влажные салфетки, но это... Они 45 рублей стоят. А так-то вообще можно юзать эти самые. Ну, скрытая реклама. Какая же скрытая? Теперь можно песню спеть? Коротенькую. Стих! Кто еще? Кто следующий выступает у нас? Мы пиздец, выступаем следующий, блядь. Дайте мне бас-гитару. А кто мне залил бухла такого редкостного, кстати, что я охуел? А кто? А какой бухло мне залил? Дайте мне гитару. Это не бухло. Это аккорды те же. Песня про коня. Еще одну песню про коня. Судя по твоей траектории передвижения. Ну вот эту гитару тоже бросаю. Я ходю счастливый, и снятся мне сны. В этих снах я вижу кони концы. И вот в моем сне жеребец с собой нагривый и с солидским членом виляет игриво. Текст вспоминаю, аккорд играю. И вот в моем сне жеребец с собой нагривый и с солидским членом виляет игриво. Подожди, вспоминай, вы там пьете, а я вспоминаю. Я тоже такой цвет рассижу. Как говорила мне мама родимая, мой род словно щель лошадиная. Я был воспитанный сынок, на всю жизнь я усвоил мамин урок. И теперь я сосу кони член. Хорошая песня. Подожди. А дальше? Ну как дальше? День изо дня.